годы без долгов. Шахтерам Лисичанской Первомайска выплатят всю задолженность по заработной плате до конца текущего года. Такое обещание дал министр энергетики и угольной промышленности Украины Игорь Насалик на встрече с горняками Лисичанск угля. Мы до первому числу, постараемся первому января. Но это не значит, что до первого будем ждать. Каждую десятую, 15 мы будем закрывать задолженность. Но к первому январю мы придем в ноль. То есть задолженность будет нулевая, и в новый год мы уже войдем, ну с другими показателями там не будет задолженности. Также министр энергетики и угольной промышленности Украины сообщил, что более 130 миллионов гривен выделено на развитие лисичанского угля и первомайского угля. Это значит, что рабочие места будут сохранены и шахты не закроют. Той баланс енергетичний, який розроблений на 2017 рік, передбачає збільшення видобутку українського вугілля. І от по цей збільшення видобутку ми і будемо фінансувати.